السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Поминая в одном месте пожертвование, наивысший статус, превосходство и благодать Всевышнего Аллаха на сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалям, изрек: «Посмотрите на Хазрата Абу Бакра, разиаллаху анху, ведь он пожертвовал все свое имущество на пути Всевышнего Аллаха. Он сам избрал скромную жизнь, но сколько дал ему взамен Всевышний Аллах? Всевышний Аллах сделал его правителем над всей Аравией. Всевышний Аллах посредством него обновил ислам. Всевышний Аллах одарил его победой над отступниками ислама. Всевышний Аллах одарил его тем, что никто не мог даже представить себе. Одним словом, искренность подвижников, их преданность и человечность стали примером для каждого мусульманина. Жизнь сподвижников была такой, что подобного примера невозможно найти в жизни подвижников других пророков. Затем Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалям, изрек: все дело в том, что пока человек не устремляется к Богу, оставив все свои желания и прихоти, он причиняет вред самому себе. Когда он отречется от всех своих желаний и придет к Богу с пустыми руками и чистым сердцем, Бог дарует ему, Он окажет ему свою помощь, но при условии, что человек будет готов обрести смерть и любые унижения на его пути. Далее Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалям, изрек: посмотрите, ведь этот мир не вечен. Однако истинное наслаждение в этом мире обретает тот, кто оставит его ради Всевышнего Аллаха. По этой причине Всевышний Аллах распространяет признание того, что становится его приближенным. Это признание является тем признанием, к которому сильно стремятся все мирские люди. Они стремятся обрести какой-нибудь титул или звание, либо получить кресло на почетном месте или во дворце правителя. Они желают, чтобы их имена были причислены к тем, кто получил кресло. Одним словом, им даруется весь мирской почет, уважение и признание тех, кто готов оставить все ради Всевышнего Аллаха. И не только готов, но и оставляет все ради Всевышнего Аллаха.
Почитание их и уважение к ним внушается каждому сердцу. И это даруется тем, кто оставляет все ради Всевышнего Аллаха. В другом месте об этом сказано. Государство награждает того, кто немногим жертвует ради него. Так что разве не может обрести награду тот, кто пожертвует ради Всевышнего Аллаха? Затем Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: эти люди не умрут, пока не обретут во много раз больше того, что пожертвовали на пути Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах не остается в долгу у кого-то. Однако очень жаль, что существует мало людей, которые признают такие вещи и понимают их суть. Эти примеры преданности, искренности и любви настолько прекрасны, что человек, увидев их, невольно испытывает удивление. Святая сила посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, направила их от этого мира на путь любви к Богу. Она довела уровень их любви к Богу до самой вершины, и подобного примера найти невозможно. Каким прекрасным образом Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам привел пример их высочайшей любви. Такого примера любви к Богу и жертвенности, согласно его словам, невозможно найти в жизни сподвижников предыдущих пророков. Что касается последователей предыдущих пророков, то их почитание и состояние их любви были ниже, чем у сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Сподвижники были чисты от желаний собственной души. Они прожили свою жизнь, очищая свои сердца и будучи искренними по отношению ко Всевышнему Аллаху. Они всегда желали только Его довольства. Всевышний Аллах обильно одаривает тех, кто пребывает в таком состоянии. Такой пример мы видим только у сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые события из жизни сподвижников, радзияллаху анхум. Мы увидим, как они возложили свои души на порог Всевышнего Аллаха и какие примеры они установили. Одним из его сподвижников был Хазрат Убад бин Башир, радзияллаху анху. Он был из числа ансаров, помощников. Он принял мученическую смерть в совсем молодом возрасте 35 лет. Упоминая о его богослужении и декламировании священного Корана, Хазрат Айша, радзияллаху анха, сказала: однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, встал для совершения молитвы тахаджуд. И вдруг он услышал чтение священного Корана, которое доносилось из мечети. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, всегда вставал очень рано для совершения молитвы тахаджуд. Услышав этот голос, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: это голос Убада? Хазрат Айша, радзияллаху анха, сказала: да, это его голос. Посланник Аллаха, вознося мольбу, изрек: о Аллах, помилуй Убада. Насколько же счастливы были те, кто оживлял свои ночи богослужением и чтением священного Корана. Те, кто стал наследниками молитв посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям,
бодрствовали ночами ради того, чтобы обрести его довольство и милость. Хазрат Убад, разъяллаху анху, был уверен в том, что обретет степень мученика согласно одному из своих снов. Хазрат Абу Саид Худри, разъяллаху анху, повествует о том, что однажды Хазрат Убад рассказал ему свой сон. Во сне он увидел, что небо раскололось, и он вошел внутрь. Затем небо вновь сомкнулось. Он говорил, что обретет степень мученика согласно этому сну. Его сон исполнился в битве при Ямаме. Он сражался с большим мужеством и обрел мученическую смерть. Отряд, в котором он сражался, состоял из ансаров. Они одержали победу над врагом, а он стал мучеником. Его лицо было изранено до неузнаваемости, и его узнали только по родинкам на теле. Из истории мы узнаем еще об одном сподвижнике, которого звали Хазрат Харам бин Мальхан. Он проявлял активность, обучая молодых людей священному Корану. Он служил людям навеса, асхаби суфа. Однажды к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, прибыла делегация рода Бани Амир. Они попросили посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправить к ним проповедников, чтобы они обучали их исламу. Чтобы их народ принял ислам. Однако их намерения были недобрыми. Они были недостойны доверия. По этой причине посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, выразил свое опасение. Он сказал, что вполне возможно, что их народ причинит им зло. Их вождь пообещал взять их под свою защиту. Весть ислама дошла до этого человека, но он не принял его. По их просьбе посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил туда группу своих проповедников. Амиром этой группы был назначен Хазрат Харам бин Мальхан. Когда эта группа прибыла к ним, Хазрат Харам бин Мальхан почувствовал, что здесь что-то не так. Их поведение выдавало их недобрые намерения. Узнав об этом, Хазрат Харам бин Мальхан предупредил членов своей группы соблюсти все меры предосторожности. Он сказал: нам не следует идти туда всей группой, поскольку они могут взять в плен всю группу и причинить нам зло. Поэтому вы оставайтесь здесь, а я вместе с некоторыми людьми пойду к ним. Если они отнесутся к нам хорошо, вы присоединитесь к нам. Но если они причинят нам зло, вы примете решение с учетом всех обстоятельств, вернуться или сражаться с ними. Таким образом, Хазрат Харам бин Мальхан вместе с несколькими проповедниками пришел к ним. Вождь Бани Амира жестом показал одному человеку, чтобы он напал сзади с копьем на Хазрата Харама бин Мальхана. Из шеи Хазрата Харама фонтаном брызнула кровь. Он размазал рукой свою кровь и сказал: клянусь владыкой Каабы, он преуспел. После него убили и другого его спутника, а затем они напали на остальных 70 проповедников. Из этих 70 человек
спаслись только 1 или 2 человека. Когда было совершено нападение на сподвижников и их жестокое убийство, они молились следующими словами: «О Аллах, прими нашу жертву. Сообщи об этом своему посланнику, саллаллаху алейхи вассалям, поскольку кроме тебя нет никого, кто бы мог сообщить ему об этом». Ангел Джибраил сообщил об этом посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и передал ему их приветствие и эту весть. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сообщил об этом другим сподвижникам. Он сказал, что все 70 человек были убиты. Эта мученическая смерть огорчила посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. После этого он в течение месяца молился против этого народа со словами: «О Аллах, схвати и накажи тех, кто проявил жестокость». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, назвал эти мученические смерти величественными. Хазрат обетованный Мессия мир ему, упоминая жертвы во имя религии, в одном месте изрек: «Любовь — это такая вещь, ради которой человек готов на все. Что только не способен сделать влюбленный для своей возлюбленной». Однако женщина полюбила одного мужчину, ее всегда насильно удерживали от него, ее также подвергали другим мучениям и избивали, но она утверждала, что получит от этого только наслаждение. Вдумайтесь, ведь если эта ложная и порочная любовь стала причиной обретения наслаждения от бедствий и трудностей, то насколько же больше наслаждения от этих бедствий и мучений получает тот человек, который очень сильно любит Всевышнего Аллаха и который желает пожертвовать собой на божественном пороге. Посмотрите на состояние сподвижников посланника Аллаха, разъяллаху анхум. Всевышний Аллах, какие только бедствия они не перенесли в мекканский период. Они были схвачены, и их подвергали всевозможным мучениям в плену. Это касалось не только мужчин. Некоторые женщины тоже были подвергнуты таким сильным мучениям, что, представляя это, невольно содрогается тело. Если бы они слушали жителей Мекки, то вполне очевидно, они могли бы обрести огромное уважение, так как они были из их рода. Но что заставляло их претерпеть все эти мучения и бедствия? Это то, что они не оставили истину. Это был тот источник наслаждения и опьянения, который забился в их груди из-за любви к истине. Приводя пример, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: об одном из подвижников повествовалось следующее. Когда ему отрубили руки, он сказал: «Я совершаю малое омовение». Повествуется, что когда ему хотели отрубить голову, он сказал: «Я собираюсь совершить земной поклон». И в этом состоянии он принял мученическую смерть. Находясь при смерти, он молился: «О Всевышний Аллах, сообщи посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, о моем состоянии». В это время посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, находился в Медине. Ангел Джабраил приветствовал его миром, и он в ответ пожелал ему того же. После этого ангел Джабраил сообщил ему об этом событии. Одним словом, после наслаждения, которое даруется Всевышним Аллахом, человек готов умереть, подобно червяку, погибающему, будучи затоптанным. В итоге очень страшные мучения становятся легкими для верующего человека. Если вы спросите меня об этом, то я скажу, что поистине это является признаком верующего, что он готов быть убитым.
Точно так же, если кому-то предлагается принять христианство, либо быть убитым, в такой ситуации следует обратить внимание на ответ его души. Сложит ли он голову или предпочтет стать христианином? Если он предпочтет смерть, то он будет настоящим верующим. В ином случае он станет неверным. Одним словом, верующий обретает наслаждение посредством тех бедствий и мучений, которые обрушиваются на него. Поразмышляйте, если эти бедствия не принесли им наслаждений, то почему пророки в течение длительного времени с терпением переносили эти бедствия? Святая сила посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, зародила такой дух в сподвижниках, что даже находясь при смерти, они говорили: «Клянусь владыкой Каабы, он преуспел». То есть они обрели своего Бога. Это были те люди, которые совершили добродетель. Они принесли жертвы, будучи притесненными. Они были не из тех, кто совершил жестокость и, будучи убитыми, якобы оказались в раю, как сегодня считают некоторые мусульманские группировки, практикующие жестокость. Они сражались только против несправедливости и жестокости. Они не воевали ради распространения жестокости. Хазрат Абдулла бин Амр, да будет доволен им Аллах, был сподвижником из числа ансаров. Отправляясь на битву при Ухуде, обратившись к своему сыну, он сказал: «Я стану мучеником, одним из первых». Вполне возможно, что он увидел сон, либо Всевышний Аллах сообщил ему об этом. Он сказал: «После моей смерти ты должен позаботиться о своих сестрах и верни мой долг одному иудею из прибыли, который ты получишь от продажи фиников». Какой была их любовь к Всевышнему Аллаху, богобоязненность, святость и соблюдение прав человека. Он отправляется на битву и при этом не думает о себе. Напротив, он рад обрести степень мученика и стать одним из первых мучеников. Он не беспокоится о своих юных дочерях. Он не думает о выполнении их прав. Напротив, он уповает на Всевышнего Аллаха и наставляет в этом своего сына. Он наставляет сына, что после него он должен взять на себя ответственность за домашние дела. Он должен заботиться о сестрах. Он должен беспокоиться о долге. И эти деньги будут выплачены не от него лично, а из прибыли плодов из его сада. Этим он учил одному из повелений Всевышнего Аллаха, которое гласит, что долг необходимо выплачивать. То есть сначала заплати долг, и затем ты станешь наследником моего имущества. Таким образом, Всевышний Аллах принял жертву и мученическую смерть Хазрата Абдуллы. Повествуется, что, увидев печаль сына Хазрата Абдуллы, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, принес ему свои соболезнования. Обратившись к нему, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Всевышний Аллах усадил твоего отца перед собой и изрек: я дам тебе все, что ты пожелаешь». Хазрат Абдулла скажет: «О мой владыка, я не полностью выполнял свои обязанности по отношению к людям. Как я смогу обратиться к тебе после этого? Если ты одаришь меня своей милостью и милосердием, я выкажу свое желание вернуться и вновь стать мучеником, сражаясь с противниками посланника Аллаха. Я вновь вернусь, и поэтому прими мою мученическую смерть». Всевышний Аллах отвечает ему: «Я уже решил,
что тому, кому я посылаю смерть, никогда не возвратится вновь. Это твое желание не будет выполнено. Все остальное будет даровано тебе. Ты уже обрел степень мученика. Хазрат Абдулла обладал высоким уровнем богослужения, жертвенности и выполнения своих обязанностей по отношению к людям. Он проявлял смирение перед Всевышним Аллахом и стеснялся выразить свое желание. Также существует повествование о мученической смерти Хазрата Амара бин Джамуха, радиаллаху анху. У него была больная нога, и поэтому он хромал на одну ногу. Поскольку он часто болел, его сыновья не отпускали его участвовать в битве при Бадре. Тем не менее, когда неверные собрались воевать с мусульманами в битве при Ухуде, он, обратившись к своим сыновьям, сказал: «На этот раз делайте все, что вам заблагорассудится, я все равно приму участие в битве». Он пришел к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал: «Мои сыновья не пускают меня на джихад из-за моей больной ноги, но я сильно желаю принять участие в этом джихаде. Клянусь Аллахом, он исполнит мое желание. Он одарит меня степенью мученика. Он ведет меня в рай вместе с моей больной ногой». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: «Для тебя будет необязательным принимать участие в джихаде из-за твоей больной ноги. Однако, если ты сильно желаешь этого, я дам тебе разрешение». Затем, обратившись к его сыновьям, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: «Отпустите его на джихад». Таким образом, Хазрат Амар бин Джамух, радиаллаху анху, принял участие в джихаде. Он молился со словами: «О Аллах, одари меня степенью мученика. Не делай так, чтобы я вернулся домой с поражением». В битве при Ухуде это его желание исполнилось. Одним словом, эти люди обладали твердой убежденностью. Если мы возьмем пример любого сподвижника, мы узнаем, что они были всегда готовы пожертвовать собой ради Всевышнего Аллаха. Все они были искренними и преданными. Был еще один сподвижник из числа ансаров по имени Хазрат Абу Талха, радиаллаху анху. Он был лучником. В битве при Бадре он проявил свое умение. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: «Отдайте все стрелы Талхе, поскольку он меткий стрелок». Ему посчастливилось защищать посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в битве при Ухуде. Он был из числа ансаров. Он обрел возможность проявить храбрость и мужество в глазах посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он предпочитал быть в гуще сражения. Он делал это только ради установления мира и безопасности. Поскольку неверные желали уничтожить ислам и распространить жестокость. Как я уже говорил выше, эти люди никогда не воевали. Однако, когда враги напали на них, они мужественно защищались и не проявили трусости. Они использовали все свои силы и способности, чтобы угодить Всевышнему Аллаху. В этой связи Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: «То, что исходит от Всевышнего Аллаха, обязательно исполняется. Средства – ничто в глазах Всевышнего Аллаха,
Всевышний Аллах изрек: «И тот, кто переселяется на пути Аллаха, тот найдет на земле много возможностей. Того, кто сделает шаг с благими намерениями, будет сопровождать Всевышний Аллах. Даже если человек болеет, его болезнь удалится». Возьмите пример сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. В действительности, пример сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вобрал в себе пример всех пророков. Действия нравятся Всевышнему Аллаху, они жертвовали своими жизнями, как жертвенными животными. Их пример подобен тому пророчеству, которое началось с Хазрата Адама, алейхиссалам. Концепция пророчества в нашей религии имеет свой образ и свое величие, которое мы видим. И в исламе считается, что пророчество в истории религии началось с Хазрата Адама. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, изрек: «И сподвижники посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, прекрасным образом осветили это». Сподвижники святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, не только словами, но и своими поступками объяснили это. Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, продолжает: «Они сообщили о том, что является праведностью и что преданностью. Не спрашивайте, в каком состоянии пребывал Иисус, мир ему. Никто не продавал Моисея, алейхиссалам, однако апостолы Иисуса продали его за 30 сребреников». Священный Коран доказывает, что апостолы имели сомнения относительно Иисуса. Поэтому они просили трапезу с неба и говорили: «И чтобы знали мы, что ты сказал нам правду». Они просили об этом, чтобы определить его истинность или ложность. Из этого мы узнаем, что до ниспослания трапезы они не пребывали даже в таком состоянии, как «и чтобы знали мы, что ты сказал нам правду». Кроме того, они вели такую беспокойную жизнь, примера которой найти невозможно. Однако группа сподвижников была очень удивительной, они достойны уважения и того, чтобы за ними следовали. Их сердца были наполнены убежденностью. С возникновением убежденности, во-первых, у человека проявляется желание пожертвовать своим имуществом. Когда его убежденность увеличивается, еще больше он готов пожертвовать свою жизнь ради Всевышнего Аллаха. В жизни сподвижников мы можем увидеть удивительные примеры их любви к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Каждое мгновение они старались проявить свою любовь к нему. Повествуется о Хазрате Абдулле бин Амаре, радиаллаху анху. Он всегда искал возможность проявить свою любовь и преданность по отношению к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Однажды он приготовил сладости и отправил их посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, через своего сына Хазрата Джабира. Когда его сын вернулся, он спросил его: «Что сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям?» Его сын ответил: «Увидев меня, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: Джабир, ты принес мясо?» Услышав об этом, Хазрат Абдулла бин Амар спросил: «Разве мой господин желает мяса?» Затем он сразу зарезал одну из своих коз, зажарил ее мясо и отправил его посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вознес мольбу за его семью. Вначале сподвижники подвергались трудностям, проповедуя своим родственникам. Если сын принимал ислам, а отец нет, то сын подвергался трудностям. Если бедный мужчина и женщина принимали ислам, то другие их состоятельные родственники подвергали их трудностям и ненавидели их. Сын Хазрата Амара бин Джамуха принял ислам раньше своего отца. Его отец был многобожником. Когда его отцу не помогло проповедование,
Он избрал другой путь. Он взял идола, который был установлен в их доме, и выбросил его на свалку. Амар бин Джамух принес этого идола обратно и с гневом сказал, что строго накажет того, кто это сделал. На следующий день его сын сделал то же самое. Его отец Амар бин Джамух вновь принес этого идола к себе домой. Он почистил его, украсил и положил возле него меч. Обратившись к идолу, он сказал: «Я не знаю, кто творит это с тобой. Теперь я оставил меч возле тебя, охраняя себя сам». На следующий день идол был вновь выброшен. На этот раз он оказался привязанным к шее мертвой собаки, которая валялась на свалке. Увидев это, Амар бин Джамух подумал и пришел к выводу, что этот идол, которого он считал Богом, не может защитить даже себя, несмотря на то, что он положил возле него меч. Так что как он мог защитить его? Обратившись к идолу, он сказал: «Если бы ты был истинным Богом, ты бы не был привязан к шее мертвой собаки. Я возношу хвалу высочайшему Богу, который дарует удел и проявляет справедливость». О Хазрате Амаре бин Джамухе рассказано, что он был последним из ансаров, принявших ислам. В какой степени посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, любил своих сподвижников. Как они создали свою связь с Богом благодаря Его святой силе. Всевышний Аллах обращался к ним прямо, либо посредством посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Из этого становится ясным высокая степень и превосходство посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Убай бин Кааб обладал особой связью с Богом. Это повествование передается в Сахих Бухари. Однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обратившись к нему, изрек: «Всевышний Аллах велел мне прочитать священный Коран перед тобой». То есть посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обращается к своему сподвижнику. Услышав об этом, Хазрат Убай бин Кааб с удивлением спросил: «Разве Всевышний Аллах, властитель вселенной, назвал мое имя?» Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, ответил: «Да, он назвал твое имя». Хазрат Убай бин Кааб не выдержал этого и зарыдал. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сначала продекламировал ему суру Аль-Баина. Кто-то спросил Хазрат Убая бин Кааба: «Ты, наверное, очень обрадовался, услышав об этом?» Он ответил: «Всевышний Аллах изрек: радуйтесь, вспоминая мою милость и благо. Поэтому почему я не должен был радоваться?» Хазрат Убай бин Кааб очень хорошо знал смысл священного Корана. Однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил его, и об этом я уже говорил в своих предыдущих проповедях: какой аят священного Корана является великим? Он ответил: Аллах и его посланник знают лучше. Однако после настаиваний посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он сказал, что аят Аль-Курси является великим аятом. В своих предыдущих проповедях я уже приводил этот хадис. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был очень рад такому ответу. Обращаясь к нему, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, изрек: «О Убай, пусть Всевышний Аллах благословит твои знания. Воистину, аят Аль-Курси – великий аят священного Корана».
Еще в одном повествовании говорится о том, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, последний год своей жизни читал священный Коран вместе с ним. С разрешения Хазрата Умара, разъяллаху анху, он учил людей толкованию священного Корана. Сподвижники, развиваясь постепенно, достигли наивысшей степени развития. В этой связи Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам изрек: развитие происходит постепенно, поэтому и развитие сподвижника происходило постепенно. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обладал сочувствием самого высокого уровня. Он желал, чтобы его сподвижники достигали наивысшего развития. Однако эта высота должна была быть достигнута в свое время. В итоге сподвижники приобрели то, чего мир никогда не мог обрести. Они увидели то, чего никто никогда не мог увидеть. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, упоминая о сподвижниках, изрек: если мы посмотрим на эпоху сподвижников, то мы узнаем, что они были скромными людьми. Их сердца были чисты, подобно отполированной посуде. Они были освящены светом Божьего Слова. Их души были очищены от ржавчины зависти. Поистине, они соответствовали аяту: воистину преуспел тот, кто очистил ее душу. Подвижники показали такую правдивость, что не только отстранились от идолопоклонничества, но и от поклонения творениям Всевышнего Аллаха. То есть здесь имеется в виду похвальба людей и поклонение им. Из их душ исчез поиск этого мира. Они стали видеть Бога. Они принесли себя в жертву на пути Всевышнего Аллаха с большим энтузиазмом. Поистине каждый из них был подобен Ибрахиму. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, является телом, а его сподвижники являются органами его тела. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью понять истинную высоту положения сподвижников, и пусть Он увеличит нашу искренность и преданность, когда мы последуем их примеру. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر